Реальность. реагирует на изменение цены газа и его подорожание чрезвычайно широкие. Изменение цены стоимости каждого товара. На Себестоимость удобрений это 80%, кирпича 60%, тепличных овощей 60%, горячего водоснабжения 50%, цемента 40%, новой недвижимости 27%.

год на 1 гривну 39 копеек свинина в 2009 году была дороже на 3 гривны 80 копеек в 2010 году на 5 гривен 50 копеек молочные продукты ежегодно в Украине потребляется в разных видах около 9,7-9,8 десятых миллионов топового газа в 2009 году цена килограмма молока выросла по сравнению с 8 год на 40 лет за перевод. В 2010 году в сравнении с 8 год на Академию 64 копейки. Или у вас с учетом того, что два газ в структуре себестоимости молодец составляет 12% дополнительные суда составили 2 миллиарда и 4 миллионов гривен.

1, Juro, i don't de